рычащие, визжащие. Где вот эти перекатыватели? Ты хочешь их построить? Да я уже... Нам нужно больше. Кто меня, блядь, переебал меня, блядь, какими-то танками, блядь. Я до сих пор не понять, что происходило. Ка-ка-ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка-ка-ка-ка. Самое обидное, что этот танк еще живой. Так и да. Нам нужно больше. Веспен. Так, как на защиту надо хоть эти кузнечики поставить. Заражен еще один гарнизон. Да ты шо? Да ты шо? А я не видел. А, слушай, а вот это вот напротив. Нам нужно больше. Вон, походу, они отсюда танк. Чуть-чуть сюда, в эту сторону. Вот, вот сюда надо еще зарыть. Заражение распространилось на ближайший лагерь. Говори.